Начинаем камин. Вот тут уже все на полу, плитка лежит. В потолке вот такая труба на 200. Потолок бетонный. Вот такую дверку заказчик заказал у кузнеца, но ее не доделали. Пока вот рамку взяли. По ней сделаем свод, а потом, вернее, арку по этому сделаем. Потом кузнец доделает, установим уже в конце. Ждать некогда, когда сделают, надо работать. То есть камин будет такого габарита. 3 на 5 кирпичей. Вот, начинаем. Два поддона витебских взяли. Около 100 забутовочного. Тут клинового немножко. Шамотного. И 150 огнеупорных. Выложили основание. Нишу под дровник. Сейчас будем кружало ставить. Вернее, кружало поставили, будем арку делать с клинового кирпича. Так, ну вот поставили, дверку мерим. На сегодня закончили. Выложили полочку. Начали под камином. Завтра выходной, в понедельник выйдем, будем продолжать. Поднимаем стены между шамотным и красным. Вставляем зазор спереди, сзади. Сейчас будем уже вставлять кружало. Собрали арку. Поднимаем по задней стенке зуб. Сейчас будем делать полочку с точенного кирпича. Вот. Здесь видно зуб каминный. И сейчас пойдет дымосборник. Здесь на сужение. Сюда и задвижка станет.
Так. Поставили задвижку. Здесь будет конвекционный канал, который будет снимать температуру с железной трубы, с остальной. А здесь решетка будет стоять такая. Так, ну вот, подняли кирпичом от задвижки немного. Сейчас будем отводить трубу, ставить здесь монтажную площадку и отводить сюда к стене. Готовый дымоход у нас близко к стене был. Здесь придется отводить. Постоянно стойте вот так. Мало ли кто. Мазать обязательно пальцем. Да. Для герметичности. У меня вообще фотка есть там, тоже без майки-то. Подожди. Так? Так. Так. Вот так вот. Где эта бумажка? Вот так, да? Вот так, да. Рома, давай вот тут второе колено. Обмазал. Чего не из этого? Да, что всем там орать, это уже грязно. Штатный палец. Бригада. Палец размазать, да? Вон, держок побольше. Что, Рома, Шурик, семечки? Шурик здесь. Семечки тоже. Все предоставлено. Давай, откручивай. Что, этот Трубу. закрепился? Не, на месте закрепим. Сейчас трубу поставим, потом закрутим на месте. А вот здесь сейчас откручивай. Чем бы подпереть? Ну, подать ключ нет. Так, ладно, я его. Вот решетку поставили одну. Вверху тут сантиметров 30 от потолка. Сделаем выходы. Камин почти закончили. Осталось только трубу выше кровли. Погода сегодня. Дождь идет, не полезли на крышу. Заказчик хочет камин покрасить в белый цвет, а вот эту верхнюю часть выше полки заштукатурить декоративной штукатуркой. Но здесь будет какая-то плита, искусственный камень. Вот. На втором этаже поставили тоже решетки. Это выход на кровлю, вернее на чердак.
А вот здесь, вот они, решетки конвекционные. Будут снимать температуру с трубы. Там идет голая труба, а здесь короб, а изнутри он утеплен 5 сантиметров базальтовой плиты и фольга с той стороны к трубе. Так, вот здесь проходим потолок второго этажа. Выложили. Там бетонная плита, на плиту положили кирпич, а здесь заполнили. Там керамзитом засыпали и сверху вот базальтовой ватой заложили, чтобы в пожарном отношении было безопасно. В кровле просверлили отверстие. И все, сейчас будем выводить сэндвич туда. Так, ну вот первый метр трубы поставил. Сейчас второй вставляем. Ты ее покручивай вокруг оси. О! У меня села с этой стороны. Так, ну и здесь поставим теплоизоляцию, чтобы до бруса нет. Между трубой и фанерой еще вставляем мат из керамического волокна. Затыкаем, чтобы обезопасить от трубы вот до фанеры. Тут зазор 25 миллиметров. Ну все, со стороны кровли мы тут все сделали. Поднимаюсь наверх. Последний метр трубы, сразу устанавливаем на него дефлектор. Вот. Потом будем поднимать туда. Чтобы ветром не сдуло. Сейчас будем обрезать мастер-флэш под этот диаметр трубы. Установим сначала мастер-флэш, а потом эту трубу уже. Такой вид отсюда сверху. Кто-то едет. Что надо?
Так, ну пока оставляй, давай эту верхнюю поставим трубу. О. Все, закончили. Ну, когда доделаю дверку, потом поставим.